Я бы хотел бы, чтобы вот этот фильм был бы настойной книгой для наших молодых футболистов, которые приходят в ту же школу, которая называется именем Валерий Васильевич Лобановский. И 1 сентября, когда во всех школах звучит первый звонок, те дети в 7 лет, которые приходят в нашу школу, ознакомились с этим фильмом. Тогда может быть у них будет патриотизм. Тогда мы не будем говорить, что присутствует мотивация или не присутствует. Они будут понимать, за какой клуб они играют, и, за как... и будут отдавать все силы, не думая ни о чем, а думая только о том, что в шестьдесят году не за деньги, а просто бросив вызов, Москве завоевали первые медали. Валерий Васильевич Лобановский продолжил эту традицию. Он стал тренером в 1974 году и 8 раз он завоевывал золотые медали. Неоднократно завоевывал кубки. Он делал три раза великие команды. 1975-1976 год, 1985-1986 год и 1998-1999 год. Да, ему не удалось завоевать Кубок Европейских чемпионов, но это, я считаю, была великая команда. Дойти до полуфинала и уступить в Баварии в побед на матче, это просто было футбольное невезение. Давайте будем помнить его и чтить. Только сейчас я понимаю, насколько велика сила футбола и кино. Особенно, если кино получилось. Безусловно, этот фильм создан большой группой людей, которые потратили два года без малого на съемки, на монтаж, на сбор архивных материалов. Это, прежде всего, решил постановщик нашего фильма Антон Назаров, парень из Питера. который любит Украину, который живет в Киеве, который работает и будет продолжать делать кино в Киеве, в Украине. Это, безусловно, патриарх украинской журналистики Полковский Сергей Олегович, которого вы не увидите в фильме, который постоянно присутствует за кадром. Это, разумеется, наши спикеры, герои нашего фильма, которые рассказывают, большой серии интервью у Валерия Васильевича. И, разумеется, кино не было бы сделано без содействия, без помощи клуба. И вы увидите по ходу картины, что ряд моментов, ряд интервью были бы абсолютно невозможны без помощи руководства клуба. Огромное спасибо всем, кто участвовал в создании. Спасибо большое вам. Еще раз польщен подобной аудитории присутствием, присутствием сидящих в зале, лиц. И приятного просмотра. Спасибо. Наша семья очень благодарна команде, которая создала этот фильм. И когда мы будем его смотреть, уделите внимание тому, как жил этот человек. И девизом в жизни была сначала родина, а потом думая о себе. Мне кажется, что все то, что мы сегодня увидим, это нас вернет в те далекие годы, когда каждый из нас выходил на футбольное поле, и мы отстаивали честь не только клуба любимого нашего, а отстаивали честь нашей страны. Я хотел бы пожелать молодым ребятам, те, которые выступают сегодня на футбольных полях, высоко нести наше знамя Киевского Динамо. Я желаю вам крепкого здоровья, ну и, конечно, Команді, яка організувала цей фільм. Валерій Васіліч був, є і буде. Василіч, ти будеш у нас в наших серцях. 14 років його з нами немає. 14 років тому багато з тих, хто сидить зараз в цьому залі, вим'язних і сильних чоловіків, не змогли втримати сліз. Але дуже правильно. Написані слова, що він живе доти, типу, поки ми його пам'ятаємо. Те, що ми зібралися в цьому залі, це є надзвичайно важливо. І пам'ять київських ультрас, які три роки тому на Майдані заявили про те, що вони не підкоряться і будуть боротися за європейську Україну, це теж його вихованці. Це теж той внесок, який Валерій Васильович зробив в розбудову нашої держави, яка хоч і народилася 25, відродилася, ви від, бачите, 25 років тому. Але справжнє народження пройшла через надзвичайно важкі іспити під час Революції Гідності. Це дуже символічно, що Динамо Києві, Валерій Васильович, коли бився на футбольних полях з Барселоною, доля в другий раз його слова на фестивалі в Мілані. Васильович і Динамо перемогли. Це дякуючи Україні, дякую, дякуючи Валерію Васильовичу і дякуючи той фантастичній команді, яка створила цей фільм. За допомогою клубу, за допомогою вболівальників, але я хотів би висловити слова щирої вдячності і режисеру пітерцю, але точно з україною в серцях, Антону Азарову, і продюсерам Дмитру Симонову і Сергію Полховському, і меценатам, і всім, хто долучився до створення цього фільму, бо це дуже важливо нагадати українцям. Яка велика моя нація, яка сильна моя держава, який сильний ми є народ, які в нас були, є, і я точно впевнений будуть наші майбутні перемоги.